Легенда об обезьяне из Хартlepула. Французский корабль потерпел крушение у берегов Хартlepула. Единственным выжившим был корабельный талисман – обезьяна, одетая во французскую военную форму. Когда местные жители обнаружили обезьяну, они никогда раньше не видели ни француза, ни обезьяны. Они пришли к выводу, что это и есть французский шпион, потому что обезьяна не могла говорить, и ее форма напоминала военную. После короткого суда, где обезьяна не смогла защитить себя, жители Хартlepула повесили ее как французского шпиона.